Всем привет, я новый ютубер. Короче, сегодня я вас научу рушать на мотоцикле. Сегодня я на мотоцикле под названием Альфа, Порта, 125 кубов. Погнали, короче, к видеоролику. Если у вас мотоцикл новый, ну или же просто хорошее сцепление, то этот способ для вас. Заводим, включаем, выжимаем сцепление, включаем первую передачу. И просто, если у вас, опять повторюсь, новый мотоцикл или хорошее сцепление, то мы его просто отпускаем. Вот, я его отпустил, все, я еду. Это был первый способ. Если у вас новый мотоцикл или новое сцепление. Уже какой раз я это повторяю. Теперь второй способ. Второй способ это если у вас там уже мотоцикл старый или сцепление старое. Заводим. Включаем, выжимаем сцепление. Включаем передачу. Вот, первое. Отпускаем. Даем газу. И все, мы едем. В этом нет ничего сложного. Давайте немножечко остановимся. Мотоцикл сфоткаем. Вот так как-то. Надеюсь, нормально. Просто я не вижу. Блин, передок, конечно. Вот из минусов на этом мотоцикле это крыло поломанное и наклейка на баке. Ну, потому что тут мятина. Да, вот так вот красиво у нас. Вы на вот этот звук, вот, как я не знаю, как его назвать, в моторе. Вы не обращайте внимания, это просто клапана, наверное, клапана. Надо отрегулировать или что там с ними сделать. Я честно не знаю. А вот здесь, как учил меня мой папа, на горке мы выключаем зажигание и просто скачиваем, чтобы сэкономить бензин. Пользуйтесь этим способом, кстати. Да, что-то скучновато. Ладно. У нас уже тепло, пипец. Только 5 апреля, а уже недавно плюс 20 было. Сейчас где-то... Сейчас тоже очень сильно солнце припекает. Как будто лето, реально. Нет уже. Ой, вот наша речка, точнее ставок. Ой, пахнет лесом, пахнет лесом. Да, вообще. Уже 1000 лет здесь не было.
кайф. Такой вайбик. Уже хочется лета, если честно. Ладно, погнали домой. О, собака, смотри. Давай, чё? Давай. Кстати, отражение топ на спидометре. Ой, короче, надеюсь, я вам доступно объяснила, как рушать. Вот такой вот видосик получился. Всем спасибо за просмотр и всем пока.